Is Chuck, I think I will talk briefly about some of the great principles. You need to think of it, contemplate daily, reflect on it, so that you become a seeker, and the seeker never fails. Гуруджи сегодня расскажет нам о великих принципах, о которых нам нужно размышлять для того, чтобы стать искателем. А искатель – это тот, кто никогда не терпит неудачи. Have you heard of stories, or you might have read those stories in your childhood? It is, I would say, these books are available everywhere in every part of the world, that the life of a demon is in parrot. So you kill the parrot, you squeeze his neck, and the demon dies. Have you heard those stories? Гуруджи говорит о историях детских, наверное, это у них там где-то или в Америке, или может и у нас такие есть, но я не слышал, о том, что демоны находятся в попугае, если свернуть попугаю шею, то демоны оттуда уходят. Have you heard И кто-то слышал такие истории? No, Гуруджи, it's not from our folklore. that? Probably Yes, some take a simple thing. Have you seen Hollywood scientific films? You press the remote and the guy dies, is killed. Ну, если переложить на нашу современную реальность, то в Голливуде множество создали фильмов, где можно дистанционкой убить человека, там, ну, дистанционно нажать какую-то кнопку, и человек умирает. Have you heard that? Have you seen those pictures? Yes. Yes. Sergey has not seen it. Now you will see it. That is the principle I'm talking about. Ну, тот, кто не видел, то те сейчас Гуруджи показывает и рассказывает. So question is, where we are sitting, there our entire life moves. Где мы находимся, там и протекает наша вся наша жизнь. If we are sitting in the wealth, if I take all the wealth, your life becomes useless. Ну, наше окружение это богатство, если мы окружены богатством, то если забрать это богатство, то наша жизнь становится бессмысленной. You might be hearing the news. Someone in our country, where I'm speaking from, whose life is sitting on the chair. He doesn't want to leave the chair. Человек, который сидит на стуле, не хочет вставать с этого стула. Are you understanding? You may be attending the meditation sessions. You may love your honey. You are doing your business. That is what is outside. But question is, where you are sitting, there your life is. Ну, то есть мы можем любить своих близких, мы можем любить свою работу и делать множество внешних вещей, но все это внешнее. А где мы находимся? Где на чем мы находимся? Что является нашим окружением? Это определяет нашу жизнь. And if you do not explore within yourself where you are sitting, nothing will help you in your life.
И если мы сами не будем задавать себе этот вопрос и исследовать, где мы находимся, то ничего в нашей жизни не будет происходить. Are you getting it? I'm again asking the question, where you are sitting. Не так, Гуруджи снова задает этот вопрос, где мы находимся. You see, you have money, you see the beggar, beggar asks you the money. Oh, you don't have any work to do? So my mind is sitting on the wealth. I don't want to spare even a single penny to the beggar. Если мы видим нищего, который просит милостыню, но наша реакция сразу «почему ты не пойдешь и не заработаешь сам?» это означает, что наш ум находится в области богатства, и он не хочет оттуда выйти, чтобы какую-то даже копейку подать нищему. A non-meditator keeps his mind outside the body. There he is sitting. And that is why we cannot keep the body steady. We cannot move the mind into the state of calmness. Человек, который не является медитирующим, у него ум находится за пределами тела, и поэтому он не может спокойно сидеть в медитации, установить свое тело неподвижно и не может медитировать. Are you understanding? We want to crush, kill, change our ego, but that ego is sitting outside in some object, in some person, in something else. And we are searching inside. Мы хотим разбить, раздавить, избавиться от своего эго, но это эго находится где-то во внешнем объекте, в человеке, который находится во внешнем мире. Но мы-то ищем внутри. I gave an example of a wealthy man. He doesn't want to spare even a single penny to the beggar. He is sitting, his ego is sitting in the money outside. So he rationalizes. Гуруджи только что привел пример с человеком, который не хочет подать нищему. И это означает, что ум такого человека находится в области богатства, внешнего богатства, и он с помощью этого ума и эго находит причину, почему не давать подаяние. You know, I think, let me explain you, we have many stories that demon is there attacking the people and the village. And then one master appears and he says, go to that house, there is a parrot. That demon has kept his life into the parrot. So bring that parrot, twist his neck, and the demon will be killed. В общем, эта сказка похожа на Кощея Бессмертного наша. Когда кто-то говорит, что есть там демон такой-то, и он там такие-то разрушения приносит, то некий учитель говорит, нужно сходить там туда-то, найти-то такого-то попугая, этому попугаю свернуть шею, поскольку в нем живет этот демон, и тогда этот демон будет уничтожен. Did you understand? Всем понятно. Ego lives outside with reference to an object, a person, a thing. You cannot kill your ego inside. Эго живет во внешнем мире, и оно существует в привязке к какому-то объекту или человеку. Его невозможно найти внутри, и также невозможно от него и избавиться внутри. Now you see what mistake you do in yoga and meditation.
Теперь мы должны понять, какую ошибку мы выполняем в йоге и медитации. My ego is sitting outside with the wealth, and that is causing the anxiety in me. And then I say, let me breathe for half an hour, do pranayama, force the body to be still, and then I will change myself. No change takes place. Мы думаем, что наше эго находится внутри, и мы говорим так, я сейчас поделаю там пранаям, каких-то упражнений и избавлюсь от этого эго. Но это невозможно, поскольку эго не внутри. So many people come to me, they say, I have tremendous anxiety, I have reaction, what should I do? So if you are not a seeker, I say, go on doing it. И многие приходят к Гуруджи и говорят, у меня большие проблемы с беспокойством, со страхами, и что мне делать? И Гуруджи отвечает, Гуруджи, you say, go on doing it, doing what? Doing the practices? Or... Yeah, doing the practices without any result. Okay. И Гуруджи таким людям отвечает, ну, продолжайте выполнять практики, зная, что это не принесет им результат. When you sit means your mind sits with the commitment, your mind sits with awareness or thinking of the real nature. When your mind sits with, what? With the goal of life to find the real nature. Then this ego breaks on its own. You need not to worry about it. Но когда наш ум находится в области понимания того, что такое это истинное я, когда он с полной самоотдачей направлен на поиск этого истинного я, тогда это эго само собой разрушается, не нужно заботиться о том, чтобы его разрушить. Understood? So when you listen to it again and again and reflect on the moment you sit for meditation, am I sitting inside or outside, will make a big difference in the life of a seeker. Поэтому, слушая эти лекции снова и снова, мы должны понимать, где находимся мы в момент выполнения медитации. Если мы находимся снаружи, это одно, если мы находимся внутри, это совсем другое, и это очень большая разница в результате в жизни искателя. Are you getting it? One more example on this principle. One more example on this principle. What is that? Это у меня пропадает или это у всех пропадает? I am angry over you because you are not doing a thing according to me. And that anger converts into anxiety and reaction. Then I come to you to meditate. My mind is already sitting with that person. Do whatever you want to do. Nothing will happen. Если человек зол на кого-то, и его ум постоянно находится в этом гневе, то если он сядет в медитацию, и во время медитации будет его ум продолжать там пребывать в этом гневе, то ничего не произойдет в медитации. Did you understand that? That is why we say, never react to anyone, never be angry. Don't create any kind of an attachment to anyone in the world. Поэтому и учителя говорят, что нужно ни на кого не нужно злиться,
не нужно создавать никаких привязанностей к чему бы то ни было в этом мире. Sergey, you have to find the scientific reason behind it. Сергей Гуруджи поручает найти научное обоснование этому. These are very small principles, very big principles that will change your entire life. Это очень маленькие принципы, которые на самом деле слишком велики, и они должны полностью изменить нашу жизнь. Let me change the topic to bring it again. Another principle. Гуруджи еще один принцип нам поведает. We have the world-renowned infectious disease expert. You might have heard his name, Dr. Fauci. Есть такой всемирно известный эксперт по инфекционным заболеваниям, какой-то доктор. Я такого не слышал, может, вы слышали. He just said the vaccine developed here in US both are safe and everyone should be vaccinated. И он недавно сказал, что та вакцина, которая, два типа вакцин, которые были изготовлены в Соединенных Штатах, они полностью безопасны, и всем следует ими вакцинироваться. Why he says it is safe? Because he understands the entire chemical composition, the entire progress of developing the vaccine has been experimented on thousands of people, and he has understood the entire data. Then he says vaccine is safe. Почему он говорит, что вакцина безопасная? Потому что он понимает ее состав, понимает, что она была испытана на множестве добровольцев, и он полностью может проанализировать все результаты испытаний и сделать вывод, что она безопасна. Now, I also say vaccine is safe because Fauci says. So, what is the difference between these two guys? Tell me. Но Гуруджи тоже утверждает, что вакцина безопасная, но он это делает, потому что этот доктор Фаучи так сказал. А теперь поймите разницу между этими утверждениями, что сказал доктор, почему так сказал доктор и почему так сказал Гуруджи. What is the difference, Sergey? When I say vaccine is safe and when Dr. Fauci says vaccine is safe, what is the difference between the two? Both are using the same sentence, same words. Итак, в чем разница, когда всемирно известный доктор утверждает, что вакцина безопасна, или когда Гуруджи утверждает, что она безопасна, ссылаясь на доктора? Оба используют те же слова для того, чтобы сказать, вакцина безопасна. Но в чем же разница? When I wake up in the morning, I say mentally, Om Shanti, Shanti, Shanti. I experience that Shanti is dipping from the crown of the head, spreading to every cell of the body, and expressing in peace and happiness. Does it happen to you? Когда Гуруджи засыпает или просыпается, или засыпает, то он говорит «Ом Шанти, Шанти, Шанти», и он ощущает, как это Шанти опускается с макушки вниз, распространяется по всему телу. Это Гуруджи это реально ощущает. А мы это ощущаем? Ну. That is the difference. Вот такая разница, как здесь, такая же разница и между Ask утверждением.
Why there is a difference? Then only you become a seeker. Когда мы поймем суть этой разницы, тогда и станем искателем. Today in the morning I was feeling little heaviness in the body, so but mind was sitting inside with the commitment, and I repeated Om Shanti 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 couple of times. Heaviness in the body has gone. What is, where your mind is sitting in the body, you will start stretching the body. That is the difference. Сегодня утром у Гуруджи была не тяжесть в теле, он сказал Ом Шанти Шанти Шанти, и вся тяжесть ушла. А что нам потребовалось бы для того, чтобы избавиться от тяжести, нам бы потребовалось выполнять какие-то физические упражнения. В этом заключается разница. Did you understand? Все поняли. That is the journey of a seeker who is committed. Then only the result will come. В этом и заключается путь самоотверженного искателя. И если он такой, только тогда результат будет. The mind is sitting outside in different objects, in people, in matter. Then the ego builds up because of the attachment, and then you do any practice. Even the Buddha will come to you, he will not be able to help you. А если наш ум пребывает во внешних объектах, людях, в чем-то внешнем, то тогда в какую бы медитацию бы мы ни выполняли, даже если перед нами предстанет сам Будда, то он не сможет ничем нам помочь. Are you getting it? Or I should explain scientifically? Я понял, или Гуруджи следует с научной точки зрения объяснить. Yes, yes, Гуруджи, explain scientifically. This is scientific. What yeah, yes, good. Yes, Dennis has just agreed to it. So now understand another point, you know, natural state of the mind. What is that natural state of the mind? Теперь давайте поймем, что является естественным состоянием ума. This mind by default lives in a natural state of the mind. That natural state is full of permanent peace, happiness, love, wisdom all the time. We break it, we hold it. По умолчанию ум пребывает в состоянии, которое наполнено счастьем, мудростью, миром, но мы прерываем это состояние, мы его отодвигаем, задерживаем. Why? Почему? Mind is sitting somewhere else. Потому что ум пребывает где-то в другом месте. Don't pay attention to my beard or background. Pay attention to what I am saying to you. Then the mind is sitting on these principles. Не следите за лицом или бородой Гуруджи, или за фоном на картинке, а все внимание уделяйте тому, что он говорит. Otherwise, even the polar bear can become a teacher. They also have gray beard. Потому что если мы будем уделять внимание бороде, то тогда для нас и полярный медведь станет учителем, поскольку у него похоже волосяной покров похож. What needs to be done then? What is the solution? Can your mind think?
Какое же здесь решение? We must have a clear goal of life. I have repeated hundreds of times. В нашей жизни должна быть очень ясная цель. Our mind should be focused, should be thinking, should be reflecting on the goal of life that is never changing, that is our true nature. That is important. Наш ум постоянно должен пребывать в этой цели жизни, постоянно о ней размышлять, думать. И эта цель должна постоянно нас сопровождать. Это очень важно. I am not saying that you should not proceed with the goals in life that is your personal life, professional life, social life, family life. Но это не означает, что мы должны отказаться от целей, маленьких целей в нашей жизни, связанных с нашей личной жизнью, на работе, общественной жизнью и так далее. Are you getting it? Did you understand it? Все поняли. Let me open it. Goals in life means personal life, earning money, working. Everything is changing in goals in life. Когда мы говорим о целях в нашей жизни, то их много, они связаны с зарабатыванием денег, с какими-то проектами в жизни. Они есть, их много. In goals in life, what we want, we don't get it. What we get, we don't like it. What we like, it does not remain forever. What we want, we don't get it. Если мы говорим об этих целях в жизни, то обычно так случается, что то, что мы хотим, мы не достигаем. Если мы это достигаем, нам это не нравится. Если нам это нравится, то оно не продолжается вечно. Clear? It is constantly changing. So it means what? That change causes anxiety, fear, expectation in our mind. We always like to live with it. И наши цели, и мир постоянно меняются, и эти изменения вызывают постоянно какие-то ожидания и страх в нашем уме, и наш ум любит с этими ожиданиями и страхами жить. Are you getting it? Are you understanding? So on the top of it, my mind lives with the goal of life. That is real self, which is never changing, which is always full of permanent peace, happiness, love, and wisdom. This is only going to change the mind. Но если подняться над этими всеми маленькими целями, то самая главная цель нашей жизни – это постичь наше истинное «Я», которое полно мира, любви и счастья. И только осознание этого сможет полностью изменить нашу жизнь. And I can promise, once the goal of life is totally settled in your mind, you are not going to leave the practice. You will be regular, you will be committed to change your life. И Гуруджи обещает нам, что если наш ум будет полностью пребывать на этой самой главной цели нашей жизни, то тогда мы никогда не оставим практику, мы никогда не прервем ее регулярность, мы будем с полной самоотдачей ее регулярно выполнять. Did you get it? Всем понятно. Let me talk of something again in a different way.
Посмотрим с другой стороны. There is a dirt. There is a dust in the entire. You see, your room is dirty. What do? You bring a gallon of water, clean it. Если комната грязная, то что мы делаем? Мы убираем. Берем воду и убираем. Second way that you bring a pipe, put it to the tap, and then allow the dirt to flow out of your room. Можно это сделать и так, можно взять шланг, подключить к водопроводу и сильным давлением смыть всю грязь. And sometimes you see that the dirt over the car is washed out by the rainwater. It's raining and you need not to do anything. Иногда мы также видим, как грязь смывается с машины обычным дождем, и нам для этого не нужно ничего делать. That room is your heart. The heart is full of garbage. Теперь нам понять нужно, что эта грязная комната, она, это наше сердце на самом деле. Наше сердце наполнено всяким мусором. So I experiment whether your heart is clean or not with those seekers who claim I have become a seeker. И Гуруджи с теми учениками, которые утверждают, что они уже искатели, Гуруджи с ними проводит такие эксперименты. So last month I checked with one Indian guy who claimed that he is a seeker, and he started abusing me, hurting me. I closed the session completely. And after a few days, he said, I'm sorry. You are not a seeker, finished. I have already checked it. На прошлой неделе Гуруджи так проверил одного человека, который утверждал, что он является искателем, но затем он начал Гуруджи обижать, обзывать. Гуруджи просто прекратил занятия. Спустя несколько дней этот человек поизвинялся, но Гуруджи таким образом понял, что он не является искателем. What he said, it is quite surprising and laughing that I keep my wife happiest in the world. You can talk to any of your student. I keep my wife happier than that. Where your mind is sitting? Are you a seeker? И он говорил о том, что Гуруджи свою жену делает на 100% счастливой. Если этот человек это утверждает или об этом вообще говорит, то разве такой человек может быть искателем? You have missed the opportunity. You told me later on he said sorry 100 times. No, no, sir, please allow me to join the session. I said, okay, let me allow, but I will not talk about anything. I will only give you the practice. Позднее, Is it not позднее этот человек поизвинялся, сказал, что я хочу продолжать практику, и Гуруджи ему разрешил, но он сказал, я больше, кроме практики, ни о чем с тобой говорить не буду. What is this garbage in the heart? We should understand. Вот на этом примере мы должны понять, что подразумевается под мусором в сердце. Can you figure out? It is pleasure-seeking mind. И суть этого мусора – это ум, который жаждет удовольствий. So this mind runs after an object or a person, creates an image in the mind, and always lives into that garbage. The heart has to be clear before the awakening takes place. Этот ум создает какой-то образ и
гонится за этим образом, и в этом заключается этот мусор. От этого мусора нужно избавиться, прежде чем продолжать. Are you getting it? So every time I sit for meditation, just do nothing for a minute and check where my mind is going. Итак, каждый раз, когда Гуруджи садится в медитацию, он несколько минут проводит наедине со своим умом, чтобы понять, где он находится. Then I should tell my mind, mind, you should go to my real nature that is living within you. Затем он говорит своему уму, ум, ты должен идти туда, где находится моя истинная природа, которая находится внутри меня. Now see, when you say Om Shanti, so your mind, your feeling, your emotion goes deep inside the heart. You don't visualize the person with whom you react, you created anxiety or anger. И когда мы говорим о шанти, то наш ум погружается глубоко внутрь нашего сердца, а не устремляется к человеку, с которым у нас какие-то терки или проблемы. Then the entire life will change. Только тогда вся жизнь изменится. Meditation that leads to awakening is a movement from move, it's always a movement. Медитация, которая ведет к пробуждению, это всегда движение. It is a movement of from your false nature to the true nature. Это движение от ложной природы к истинной природе. But if you do not think, reflect on the true nature, where the mind will move? Но если мы не будем думать и размышлять над нашей истинной природой, то тогда куда устремится наш ум? Mind will go back to the same garbage. Ум устремится к привычному мусору. Did it not happen to you? Tell me. Разве с нами со всеми так не случалось? Oh, this beard guy gave me a good meditation. I believe him, and you are doing meditation, but the mind is sitting outside on a person you are angry with. So you are doing Om Shanti, mind goes with. How you will succeed? Нам Гуруджи дал какую-то хорошую практику, мы начинаем ее выполнять, но наш ум стремляется к какому-то там человеку, с которым у нас проблема, мы сказали Ом Шанти, а ум где-то там. Are you making me fool or making yourself fool? И кого мы пытаемся обмануть, Гуруджи или самих себя? I'm already fool. So no worries. Гуруджи уже полностью обманут, его дальше уже некуда обмануть. Check yourself. So first thing, the commitment is not there in the mind. That is why I do not succeed. Так, в первую очередь здесь проблема в том, что этой исполненности нет. Attachment is not going away. That is why we do not have commitment. Attachment
не остаются какие-то. You get it? You heard, Dennis? Не устанет. Почему не получается правда? Потому дачи. Я перепутал. Денис, тебя слышно вообще? Are you listening to me, Dennis? Are you listening? Yeah, he will join again. That will help. I'm sorry if I'm hurting you guys. You guys are very wise. So. Where is our Dennis? So the Dennis is here. So commitment means my mind is constantly wanting, seeking happiness from the real self. Why we don't hear you? You can unmute your mic. You see, that's a beauty of our technology. Когда мы говорим о самоотдаче, то это означает, что ум направлен на поиск истинного «я». When this mind is in love with someone you are driving, you keep an image of that beloved. You are in the kitchen, the mind is still thinking, creating an image. That kind of a mind is what I mean by commitment. Когда ум влюблен, то что бы мы ни делали, если мы ведем машину или если мы на кухне чем-то занимаемся, то этот ум постоянно поддерживает образ того, в кого он влюблен. Вот именно это Гуруджи и имеет в виду, когда говорит о самоотдаче. Are you getting it? Do you have that commitment? У всех такая самоотдача есть. And then you say, okay, nothing is happening. I did the practice. Continue doing the practice. Are you a seeker? И тогда мы продолжаем выполнять практику, но ничего не случается. А Гуруджи говорит, продолжайте выполнять практику, но являемся ли мы искателем? With that commitment, I have already discussed, but you can apply that Shreyas versus Prayas. Гуруджи уже рассказывал о том, что такое Шреяс и чем он отличается от Прейяса, и можно тоже применить это знание здесь. By default, the Prayas lives in the mind. Прейяс по умолчанию пребывает в уме. What the meaning of the prayers? What I like, what makes me, what gives me pleasure, my mind always runs after that. Что значит, каково значение слова пресс? Это то, что мне нравится, то, что приносит мне удовольствие. Ум постоянно гонится за этим. And Shreyas means what is right and good. My real self, the mind lives with that real self all the time.
Ашрейас — это то, что для меня хорошо, то, что благоприятствует. И именно в Шреясе должен он пребывать все время. When we were babies, how many times we have eaten clay and the soil and every stuff, even that is not food? Когда мы были маленькими детьми, сколько раз мы пробовали на вкус все, что кушать нельзя, включая там землю и прочее. And if we have to eat food, we go to the kitchen, we have to cook, we have to arrange all the stuff. Но если мы хотим покушать вкусно, то мы должны пойти на кухню, приготовить, но мы должны сделать все, чтобы была вкусная еда. I was seeing TV somewhere last week with my honey, and I saw a baby saw a alligator. Not scared, he caught the alligator and put it into his mouth. Там Гуруджи видел передачу, где был младенец и рядом с этим аллигатором, и он не совершенно не боялся, он что-то там поковырял у него на коже и засунул палец в рот. And his mother threw that alligator from baby's hand. That is what we are doing every day. А мама испугалась, забрала у него этого аллигатора и выкинула его. И это то, чем мы занимаемся каждый день. I'm angry over you. You are sleeping soundly, and my mind is unnecessarily disturbed. Because mind is sitting outside. Есть два человека, один на другого злится, но тот другой безмятежно спит. Кому же хуже от того, что первый злится? Тому, кто злится. Are you understanding? You all are seekers. Все понимают? So when we say sadhana, when we say practice for Shreyas, I have to work hard. I have to go to the kitchen, arrange all the stuff, then cook the food, and then I have to eat. Когда мы говорим о практике, о шреясе, то нужно усердно работать, как если бы мы хотели приготовить еду, мы должны собрать все необходимые ингредиенты, приготовить ее и только потом съесть. And in order to help the mind to move to the Shreyas, I have to do Viveka. А для того, чтобы помочь нашему уму перейти в состояние шреяс, нужно выполнять вивеку. And for Viveka, I have to think what is desired and what is not desired. А чтобы выполнять вивеку, нужно понять, что является желанием и что не является желанием. Whenever we have anxiety in our mind, hatred in our mind, our focus is on the other person. We hardly think, get rid of this anxiety. Throw it out. I don't need it. Когда мы чем-то обеспокоены, то это означает, что наш ум находится снаружи, и нам нужно отбросить это беспокойство, избавиться от него. Second problem in the journey that the knowledge is not available.
Вторая проблема, с которой мы сталкиваемся на пути, заключается в том, что знание не всегда доступно. And even if the knowledge is available, I'm not ready to listen. И даже если знание доступно, то человек может не быть готовым его воспринимать, слушать. Purely scientific, rational. Очень научное объяснение. After commitment in the knowledge, what comes in the journey, that is what our master says, you have to listen to the teacher again and again and again until the mind is settled in the knowledge of the real self. Когда есть знание и самоотдача, учителя говорят, что нужно слушать учителя снова и снова и снова до тех пор, пока ум не утвердится в истинном «я». So commitment, knowledge, listening, and then we have to drop this crazy mind. Итак, самоотдача, знание, слушание, и затем нам нужно избавиться от этого безумного ума. What is this crazy mind? Что это за безумный ум? When this mind sits in the body completely and opposes the knowledge of permanent peace and happiness, that is crazy mind. Тот ум, который полностью пребывает в теле и который отвергает знание истинного «я», это безумный ум. He lives in delusion. Такой ум пребывает в заблуждении. Delusion makes the mind believe that money will buy happiness. If I marry you, you will bring happiness to me. If I have this house will bring happiness to me. Это заблуждение заставляет ум верить в то, что счастье мне принесут деньги, что счастье я получу тогда, когда выйду замуж или женюсь на таком-то человеке, счастье получу тогда, когда куплю там дом и так далее. How many of you were just in your mind have a question that it means, should I not earn money? Do you have this question in your mind? Кому тогда пришел в голову такой вопрос, а что мне не следует зарабатывать деньги? If you have this, it means you are not a seeker. I'm not saying this. Если вам пришел такой вопрос к вам, это означает, что вы не являетесь искателем. Murha. This mind is known as Murha mind. It forgets our real nature. It remembers everything else. And that causes the problem in our life. Наш ум помнит все, но забывает об истинной природе, и это является причиной всех проблем ума. I have spoken a few principles in a simple way, so you have to hammer your mind and check how to remove those obstacles on this path. Гуруджи сегодня поговорил о некоторых принципах, и нам необходимо наш ум постоянно задавать ему эти вопросы,
чтобы упрочиться в понимании этих принципов. I have a problem in the body, example, extreme pain in the body. I get totally upset. I run after the doctors. Then I return home, and it causes me fear of death. Например, у человека что-то очень сильно болит. Это вызывает в уме беспокойство, он ищет докторов, идет к доктору на прием, возвращается домой, ложится и начинает бояться смерти. It is again a real story from one student. He was suffering from extreme pain in the back for 6 months, and ultimately he approached me. История из жизни одного из учеников Гуруджи, который страдал от сильных болей в позвоночнике, в спине на протяжении 6 месяцев, и он пришел к Гуруджи. What I had done, can you think of it? Что же сделал Гуруджи, как мы думаем? If you are a seeker, then the teacher says, no worries at all. Body has taken a birth, body will die. Why to be scared of the death? But I could not tell that guy this thing. Искателям учителя говорят, да, ничего страшного, тело родилось, тело умрет, нет вообще никаких проблем. Но это ж обычный человек был, ему такое нельзя было сказать. So I went to his home and I asked his wife to show me your, what is that known as in which astrological chart? И тогда Гуруджи пошел домой к этому человеку и нашел какие-то астрологические карты. Because he was crying, what will happen to my wife if I die? Этот человек очень сильно беспокоился, что случится с его женой, если он умрет. So my mind was saying from inside that after all, one guarantee I can give you that you will die, but I did not say this. Гуруджи у себя в уме он четко понимал, что единственную гарантию, которую он может дать этому человеку, что рано или поздно он умрет. Но сказать он этого не мог, конечно. And I saw his astrological chart and I said, oh, you are going to live another 25 years, no worries. И тогда Гуруджи посмотрел на эти астрологические карты и сказал, о, ты еще 25 лет проживешь, никаких проблем. And here is a mantra. If you practice like this, you will see the result. And luckily, the pain disappeared. Luckily. И дал ему еще мантру какую-то, там говорит, ну вот, повторяй ее, там будет тебе результат. И полная неожиданность для всех, наверное, и для Гуруджи, что боль прошла. What is the message here? Какая мораль сей басни? In this modern world, our mind is constantly thinking of fear of death and anxiety and the reaction and the hatred, etc., etc. В этом мире наш ум постоянно думает о проблемах, о беспокойствах, реагирует на все, думает, боится смерти и так далее. Do you have time to think of peace and happiness, love and wisdom? Есть ли у нас время подумать о любви, мудрости и счастье?
You ask crazy questions only that is related to your anxiety, fear, and where the mind is sitting. You never ask any question about the treasure that you have within you. Мы всегда задаем вопросы, которые относятся к нашим беспокойствам, к нашим проблемам, в которых пребывает наш ум. Но мы никогда не задаем вопросы, связанные с тем сокровищем, которое находится у нас внутри. Is it true or not? Правду, как сказал Гуруджи, или нет? That is why it is a challenging task to become a seeker, and the seeker alone succeeds in this path. Вот почему стать искателем – это довольно сложная задача, но только искатель сможет преуспеть на этом пути. I believe you all are seekers. You will listen to this and again reflect on this, and then you will apply these small, easy principles in your life. Гуруджи верит, что все мы являемся искателями, и все мы будем слушать это внимательно снова и снова, и будем применять это на практике. You see that if my mind realizes that I have taken a birth, everyone dies, let my mind refine my thought that I will definitely, this body will definitely die, then where is the fear? Если наш ум действительно понимает, что это тело рождено, это тело умрет, если наш ум понимает, что все вокруг умрут, то тогда пусть ум пребывает в этой мысли, и тогда откуда взяться страху? And then second principle, you see that is how these masters did. Second principle is what? I'm not the body. Finished. И второй здесь же принцип – я не являюсь телом, поэтому какое мне дело, умрет оно или нет. Third principle – even don't pay attention to this crazy body, I'm my true nature. Третий принцип – даже и нет смысла обращать внимание на это тело, я – это моя истинная природа. I had a different body in the previous birth. I have this body in this birth, I'll have a different body in the third. Where is the problem? I still exist. Сейчас у меня это тело, в прошлом рождении у меня было другое тело, в следующем рождении у меня будет следующее тело. В чем вообще проблема? Я все еще существую. What we do through our very sharp intellect, we create a mixture of these principles. And then we ask unnecessary questions that has no answer at all. Но что мы делаем? Мы используем свой очень острый интеллект и делаем винегрет из всех услышанных принципов. И из этого винегрета задаем вопросы, которые вообще не имеют никаких ответов. Why should I ask what will... which birth I will have in the future, when I know if I believe in the law of karma, I had a previous birth, I existed, I have a current birth, I still exist, let me have another birth in the future, I will continue to exist. Where is the fear? Where is the anxiety? This is the principle, and we destroyed this principle. Почему мы задаем вопросы типа, какое тело или какое рождение у меня будет следующим, кем я там буду перерожден? Если я верю в закон кармы, я знаю, что я существовал в прошлом теле, я существую в этом теле, я буду существовать в следующем теле, то какая мне разница, какое у меня будет тело? Ведь я же это не тело. Но мы, не понимая до конца этих принципов, мы... и смешивая их, мы продолжаем задавать эти вопросы. I proved that you still exist in this birth,
Why should I prove that there is a previous birth, there will be a future birth? That's not my job. Если мы в повиде убеждены в том, что мы сейчас существуем в этом теле, так зачем Гуруджи будет убеждать нас в том, что у нас были прошлые рождения или будут будущие рождения? Это не его работа нас в этом убеждать. I'm sorry, I have been very harsh today and tough. Гуруджи поизвинялся за то, что он сегодня слишком жестко с нами. Мы не заметили. We didn't notice, Гуруджи. So that is all.